Черный цвет волосся вас старить, а светлый добавляет молодости. Так считает большинство женщин. Але, чи так это на Слухайте Слушайте наших экспертов. Здравствуйте. Этим утром я хотел бы обсудить тему, какие цвета волос омолаживают, а какие старят. Мне кажется, может старить черный цвет. Вот молодит однозначно светлые, светлые тона. Но черный цвет мне явно не будет молодежь. Мне нравятся седые мужчины. Он отсутствие волос молодит любого. С возрастом натуральные светлые волосы темнеют, поэтому блонд всегда ассоциируется с молодостью. Но если натуральный, золотистый, бежевый, и сочный, карамельный и клубничный блонд действительно омолаживают, то откровенно холодные, особенно на длинных волосах, могут создать обратный эффект. Очень бодро и энергично всегда смотрятся обладательницы медных оттенков, от воздушных золотисто-медных до глубоких красно-медных нюансов. Очень много сочных, но мягких оттенков содержат коричневые цвета. Нужно выбирать. Медно-коричневые, шоколадно-коричневые, золотисто-коричневые или красно-коричневые нюансы. Как вы уже поняли, теплые оттенки более предпочтительны для омолаживания внешнего облика любого человека. Но я не категоричен. Вы можете носить и черные оттенки, вы можете себе предложить и синтетический блонд, и откровенно-красные оттенки, но при этом... Помните, чтобы выглядеть при этом стильно, модно и молодо, нужно подобрать себе более короткую современную стрижку.